С сегодняшнего дня школьники и студенты будут ездить на электричках за полцены. Соответствующее решение принято правительством области. Изменения коснутся школьников, а также учащихся очной формы обучения учреждений начального, среднего и высшего профессионального образования. На обеспечение льготного проезда из регионального бюджета предусмотрено около 10 миллионов рублей. Напомню, ранее эти деньги выделялись федеральными властями, но на 2013 год финансирование не предусмотрено. Еще осенью президент Владимир Путин дал поручение решить эти вопросы на региональном уровне. И в Вологодской области задача была выполнена.